Доброго здоровье добрым людям. Сегодня э, хочу вернуться до депутатскому корпусу и недоброжелателей, порядных людей. Я строил мир на честности своей, не замечая ваших лжетеней. Скрывали злость в улыбчатом лице. Сжигали мост к родному берегу. Дарили яд в фрустальном кубке мне. Судили вы меня в узеньком кругу. Вся ваша злость не трогает меня. Ведь каждый шрам – новая броня. Ваш горький яд я обращаюсь вспять. Меня вам, судь, так просто не сломать. Вы думали мой мир ⁇ бумажный дом, Он вспыхнет от огня зажженного тайком, Но в нем течет расплавленная сталь, Что вышло в сердце слабость и печаль. Я сам себе и крепость и скала, и крепче камня, воля проросла. Я научился видеть в темноте, искать опору в полной пустоте. Я ранен был в том яростном бою, Но отстоял я истину свою. Вся ваша злость не трогает меня, Ведь каждый шрам мой новая броня. Ваш горький яд я обращаюсь спять. Меня вас так просто не сломать. Теперь идите вы своей тропой, не нарушая мой земной покой. Замолкли голоса, ваш мир стал мал. В нем... Отблеск лжи и пыль пустых зеркал. Свой путь я на звездах начертал. Мой дух сильнее стали, стал. Вся ваша злость не трогает меня. Мой каждый шрам, новая броня. Ваш горький яд я обращаюсь пять Меня вот, суки, так просто не сломать. Ну, вот так чего-то хотелось пояснить тем уродам, которые там думают, что А заставка – это початок войны. Це приємно, що був поряд з ними. Так, да, ми не стріляли, ми везили гуманітарку, але ми працювали з першого дня війни. Допомагали чим могли. Знову не буду повторяти, де був воєнкомат, поліція і уроди, які сьогодні продовжують керувати громадами. Ну, я надіюсь, що до нового року ми вже зможемо зробити якісь висновки, коли закінчиться війна. Але вона тепер, я думаю, буде довга, бо не можемо бути братами. З Рашою. Ну ось, бачите, трошки накипіло, наболіло. Все-таки, як би тут за кордоном не було добре, а душа по рідному краю вулиця. Мирного неба, перемоги Україні. Слава Україні! Героям слава. Украина переможе. До новых встреч.